это система измерения, где вы, выставляя товар, люди видят ваш товар, но они рассчитываются битбонами. И в любой стране, где открыто юридический оператор, он делает вам котировку битбон тенге, например, в Казахстане, в России битбон рубли, в Европе битбон еще что-то. Вот такая очень простая. Если вы помните, Каспий магазин в самом начале, он практически не был заполнен, да? То сегодня огромное количество постоянно добавляются новые компании. То у нас он начнет заполняться, когда мы в Астане откроем первая компания, которая будет открываться оператор, это будет в Астане. И мы начнем заполнять сюда всех обладателей компаний, имеющих свои товары или услуги. И они будут предлагать свои товары и услуги. Мы будем оплачивать с прибыли, которые генерируются на сервисах, эти товары и услуги. Скажите, это удобно? Конечно, с прибыли. Где предлагают нам с прибыли что-то оплачивать? Мы должны все время добавлять туда свои средства, и только тогда мы можем покупать. Там тоже будут кэшбэки, там тоже будет очень много преференций. Но одно большое отличие. Каспий магазин работает, Каспий вообще работает внутри Казахстана, а Бонплей он работает будет по всему миру. Везде, где будут открываться операторы, вы везде можете покупать любые товары и услуги и оплачивать битбонами по всему миру. Это удобно, когда предпринимателям открываются новые рынки реализации. Это, по сути дела, качественный будет marketplace, где вы будете продавать свои товары и услуги. Далее. Эффективное управление имущественными правами. Вы можете там передавать права. Например, там же, в этом же маркетплейсе, у кого-то есть квартира, да, он хочет ее продать. Может идти в крышу, а может идти и к нам дополнительно, да, выставить квартиру, оцифровать ее в виде битбона. Кому-то нужна эта квартира. Они договариваются и они обмениваются правами. Право на право. Право владения битбон он передает на право владения квартиры. Можно выставить машину, еще что-то. Далее идут к нотариусу и оформляют сделку нотариально, как договор мены. Битбоны остаются у того, кто продал квартиру, а тот, кто купил квартиру, он идет в ЦОН, ставит на баланс и платит ежегодные имущественные налоги. Все узаконено, все красиво, да? Никто не нарушает никаких прав. Тот, который получил за квартиру битбоны, они крутят, пока находятся там, он ничего не оплачивает. Но как только он вывел или купил уже какие-то приобретения, он также платит, если квартира это имущественный налог, если автомобиль это налог за транспорт. Если он покупает товары и услуги в магазине, он ничего не платит, платит тот, кто продает. Понятно, да?